Всем привет, вы на канале Витаминка, и сегодня будем играть в игру Злые птички. Так, давай. Загружайся. Оставим, пошли. Все. У нас сейчас пойдет. Ну, могу себя показать. Я не хочу ничего там делать. Ладно, извините. Пошли. Так, начинаем с первого уровня. Так. Все. Было легко. Пошли. Все, дальше. По старой уровню уже прошла, как вы видите. Оп. Давай. Теперь вот эту птичку снесли. И на последнюю. Какую птичку? Свинью. Все. Так. Немножко. Вот сюда. Блин. Еще раз. Ну, последний. Да ладно. Ничего страшного. Делаем все заново. Мешает. Еще раз. Опять. Все, поехали. Еще раз. Нет, ничего не получилось. 5. Надо пониже. Давай еще раз. Раз не получается. Давай используем минутность. Ладно, вот так пойдет. Все, прошли уровень. Все, круто. Прошли. Давай. Все. Круто. Подарок. О, это круто, что подарочек. Давай. Последний. Все, выбили. Улучшение. Все. Можно, чтобы не две было. Не обязательно. Ладно, давай. Все. Пошли. Круто. И еще раз. Я. Круто.
сейчас было. А если вот так? Так. Тут есть специальные монетки, и за них можно брать. Ну ладно. Кстати, это обзор игры. Кто до сих пор еще не знает. Сколько? 5 минут? Ну давай до уровня 10 дойдет. Какой у меня уровень? 8. Блин, надо заново. Давай еще раз. Еще. Ладно, ребят. Я думаю, можно выходить уже. Это если я обзор игры. Вот тут вот эти всякие. Вот это что? Ну вот, тут, короче, где спрятаны яйца, можно проходить. Ну и вот эти все уровни. Сначала вот это, потом вот это. Короче, много всяких. Ну и вот эти начальные. Сейчас еще зайдем вот этот и посмотрим, что это там у нас идет. А сама ни разу не пробовала. На первый. Во. Что-то вроде получается. Пошли. Пошли дальше. Это я уже второй раз говорю. Понятно? Пошли. Быстрее. Все. Пробили. Теперь надо вот это. Ай, еще раз давай. Еще раз. Давай. Круто прямо сейчас. Круто. Смотрим. Вот, 3. Дальше. Вот, что-то выпало 10 монет. Ну ладно. Ну, не очень хорошо сейчас получилось у нас, но давай. Вот так. Вот так пойдет. Кстати, мощная вот эта птичка зеленая. Неплохая. Просто она назад стоит, поэтому минус. Эй! Пошли. Текст. О, какие-то кристаллики. О, круто. Сейчас они бабахнутся. Так.
давай вот так сделаем. А давай. Гад. Все, молодцы мы. Все сделали. Что у нас? 3 звезды. Второе яйцо. Хорошо. Идем дальше. Ну, кажется, тут вообще не сложно играть. Все особенно, не особенно. Все особенное. Не знаю. Что вообще я сейчас сказала? Все обычное, да. Надо обычное было сказать, не особенно. Все. Сейчас, по-моему, последний уровень. И мы идем. Я. Ну, сейчас вот этот пройдем весь. И будем заканчивать обзор игры. Я думаю, вы все поняли, что делать. А если не поняли, тогда скачайте сами. Все. И сейчас. Сколько это у нас? На 3 звезды. И 3-е яйцо. Я. Ура! Все, ребят, напоминаю, это был обзор. Ставьте лайки. Ну, давайте я покажу свое лицо все-таки. Ребят, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Ну, пишите комментарии. Ну, и всем удачи, и всем пока. С вами была Виталина.